это опять Остов, ничего с этим не поделаешь. OPS 900. Линейка открытых каминов очень активно развивается. Топка OPS 900 достаточно большая. 90 сантиметров. Топка позволяет опционально встроить в нее решетки для барбекю из нержавейки. И угли, которые скапливаются снизу, позволят создать вам прекрасные стейки. Кроме того, у Остова есть решение топок не просто открытых, но со специальной сеткой, которая позволяет закрывать камин и делать его более безопасным во время использования. Вам не нужно выкладывать большую конструкцию из кирпича, которая будет много весить. Достаточно просто поставить эту топку, облицевать ее специальным негорючим материалом силиката кальция, покрасить, и вот, пожалуйста, замечательный открытый камин готов.